Привет, друзья! С вами я, Евгения, и наш канал Семейный Handmade. Сегодня 30 ноября, а это значит, что пришла пора узнать имя того, кто станет счастливым обладателем подарочного набора акриловых красок от Малевич, который мы разыгрывали в видео о дракончиках из папье-маше. Итак, запускаем генератор случайных чисел. Я уже скопировала ссылку на нужное видео. Вставляем ее. В розыгрыше участвует 194 комментария. Нажимаем «Загрузить данные». Вот у нас появились все комментарии. Нажимаем «Выбрать случайный комментарий». Та-дам! И поздравляем Черничку 84. Мои искренние поздравления. Напишите мне, пожалуйста, на почту свои контактные данные для отправки посылки. И, кстати, по-моему, я отвечала на ваш вопрос, но на всякий случай повторюсь. Да, из воздушного пластилина таких дракончиков тоже можно слепить. А я хочу еще раз выразить огромную благодарность Малевич за предоставление такого шикарного подарка для розыгрыша. Ну а теперь давайте приступим к теме сегодняшнего мастер-класса. Еще в прошлом году в магазине я увидела очень красивые варежки с еловыми ветками для декора дома. Это хорошая альтернатива новогоднему венку на дверь, если по каким-то причинам такой декор вам не нравится, а может быть просто приелся. Также такие варежки можно повесить на стену или на большую новогоднюю елку. Тоже будет смотреться очень оригинально и симпатично. Варежки мне очень понравились, но покупать я их не стала, потому что решила, что мы с вами можем сделать их самостоятельно. Ну что, не будем больше тянуть? Давайте приступим к работе. В первую очередь нам нужно распечатать шаблон, ссылку на который я прикрепила в описании под этим видео. Шаблон вырезаем и переносим его на гофрокартон. И из гофрокартона вырезаем 4 одинаковые детали. Обратите внимание, что как минимум у 2, а лучше даже у всех 4 деталей, гофрополоски должны располагаться вертикально. Берем 2 зеркально отраженные заготовки и аккуратно сминаем по вертикали, чтобы они получились выпуклыми. За счет этого варежки будут объемными. Также нам понадобится 2 втулки от туалетной бумаги. Втулки сплющиваем и приклеиваем их с помощью термопистолета на прямые картонные заготовки варежек, на те, которые мы не сминали. Приклеиваем их чуть выше центра. Не забудьте, что варежки нужно делать для правой и для левой руки, то есть заготовки располагайте симметрично. Дальше сверху приклеиваем выгнутые картонные детали. Варежки склеиваем по краю, чтобы в центре они оставались выпуклыми. Так как я делаю настенный, или надверный декор, то у меня варежки будут выпуклыми только с одной стороны. Если же вы захотите сделать варежки объемными с 2 сторон, то вам нужно будет выгнуть все 4 картонные заготовки. Но имейте в виду, что обтягивать тканью такие выпуклые с 2 сторон варежки будет намного сложнее. Когда я начала склеивать варежки, я поняла, что мне не нравится, как выглядят большие пальцы. Они получаются плоскими, потому что в этом месте гофрополоски легли горизонтально. Если вас тоже смущает этот момент, то можете сделать, как и я. Взять еще кусочек гофрокартона и вырезать из него только большие пальцы для варежек с правильно расположенными гофрополосками. Дальше нужно срезать первоначальные большие пальчики и вместо них приклеить новые. И не забудьте подложить внутрь по кусочку картона для объема. А может быть, я чересчур заморочилась, и никто не обратил бы внимания на эти плоские большие пальцы. При необходимости подравниваем края, срезая все лишнее. Так как я буду обтягивать варежки светлой тканью, картон может сквозь нее просвечивать. Поэтому я беру малярный скотч и оклеиваю им всю лицевую сторону картонных заготовок. И дополнительно им же фиксирую край. Если же вы будете использовать темную или достаточно плотную ткань, то этот этап можно пропустить. Для обтяжки варежек, на мой взгляд, лучше
всего подойдет флис, искусственный мех или вязаное полотно с какими-то узорами. Я решила пустить в дело свою старую кофту. А можно, например, взять и отслуживший свое шарф или свитер. В обтяжке нет ничего сложного. Отрезаем кусок ткани нужного размера и натягиваем его на картонную заготовку. Термоклеем фиксируем края с изнаночной стороны. Итак, с лицевой стороны варежки получились красивыми и аккуратными, а вот со спинкой еще нужно поработать. Из картона вырезаем еще 2 детали варежек по распечатанному шаблону и тоже обтягиваем их тканью. У меня ткани с рисунком уже не осталось, поэтому я использовала часть кофты без рисунка. С помощью термопистолета соединяем 2 заготовки в единую деталь, а точнее 4 части в 2 варежки. В своих запасах я нашла хлопковую нить подходящего цвета и задекорировала ей торцы варежек. На самом деле эта нить не только декорирует торцы, но и соединяет 2 варежки вместе. То есть с помощью этой веревочки варежки можно будет вешать на крючок или на ветку елки. Такую веревочку можно заменить лентой или тесьмой. Варежки можно оставить и так, но мне захотелось сделать на них меховые отвороты. Их я сделала из белой тряпочки для уборки, купленной в фикс-прайсе. Кстати, из такой же тряпочки, только другого цвета, я делала сову. Тоже очень оригинальный декор к Новому году. Если не видели, обязательно посмотрите. Наши варежки готовы, их осталось наполнить всевозможным новогодним декором. Еловыми веточками, шишками, шариками. Ну а сейчас, по-моему, самое время поставить лайк этому видео и написать какой-нибудь комментарий. Мне будет очень приятно. А еще вы можете подписаться на этот канал, если до сих пор этого не сделали. И не забудьте нажать на колокольчик. Так вы точно не пропустите мои новые мастер-классы. Ну а тем, кто хочет поддержать меня финансово, я оставлю в описании под этим видео ссылку на мой канал на Boosty. Там вы можете оформить подписку, и все вырученные средства пойдут на материалы для творчества и развития этого канала. Поэтому всем спонсорам на Boosty моя отдельная, огромная благодарность. В качестве дополнения к наполнению варежек я решила сделать цветочки из фисташек. На мой взгляд, такой декор хорошо подходит к новогодним работам и по стилю, и по настроению. Как делать такие цветочки, я уже показывала. Только в прошлый раз я делала большие цветы, а сегодня сделаю маленькие. Сначала склеиваем термопистолетом 2 скорлупки от фисташек вместе. Это будет бутон. А дальше наращиваем вокруг бутона лепестки. Все из тех же скорлупок от фисташек. Объем наращиваем до нужного вам размера. В своих запасах я нашла золотые ленточки на проволочном каркасе и сделала из них двойные бантики для варежек. Также можно использовать различные бусины, бубенчики, тесьму, мишуру, искусственные цветы и все то, что вы найдете у себя дома.
Например, еловые ветки, которые я использую в работе, это ветки, которые остались от разобранных елочек из фикс-прайса. Еще года 2 назад я делала из них новогодние веночки. Все из того же фикс-прайса, различные шары и веточка с белыми ягодками. Звезды от старой гирлянды, а вот золотые веточки были куплены в пятерочке. Весь декор, чтобы он прочно держался, не забывайте точечно фиксировать термоклеем. Как вы поняли, сами варежки, да и их наполнение зависит только от вашей фантазии и от того, что вы найдете в своих запасах. Поэтому такой новогодний декор у каждого получится свой. Оригинальный, неповторимый и очень красивый. Ну а мои варежки готовы и можно полюбоваться результатом. Надеюсь, этот мастер-класс вам понравился, и вы нашли для себя что-то новое, полезное и интересное. И если это так, то лучшей благодарностью для меня, как и всегда, остаются ваши лайки, комментарии и подписка на мой канал. А на этом у меня на сегодня все. Я желаю вам всем всего самого доброго. Люблю вас всех и обнимаю. До скорой встречи. Пока-пока.